Всем привет! Ростов-на-Дону. Построен камин в доме в таком виде. Вот сдаем работу, верхний короб и каминные полки еще не облицованы. Это видео я посвящаю тематике внешних дымоходов. Если люди приобрели, например, как в этом случае, дом, и в этом доме нет дымохода, а камин хочется. Сейчас я выйду на улицу и покажу, как это решение выполнено в данном случае. То есть дымоход идет по внешней стене дома, крепится специальными кронштейнами к стенам дома. Ну а камин поставили. Здесь в доме идет реконструкция, ремонт. Будет произведена дальнейшая облицовка. Мраморные будут здесь панели сверху и снизу. Работа камина. Вот так работает все. Звоните, пишите. Приедем, построим. Приточная вентиляция здесь оборудована из подвала отверстия. В подвал просверлено отверстие в плите. И в подвале имеется отопление, и теплый воздух поступает. Вот задвижка управления притоком воздуха. Таким образом все это работает. Всем добра. Вот люди приобрели дом, вот этот. Сейчас занимаются ремонтом, полностью перепланировки и так далее. И захотели камин. Ну вот такое решение, как видите, по дымоходу. Дымоход будет облицован коричневым еще в цвет кровли. Ну, труба установлена вот таким образом. Вот такое решение. Кому-то подходит, кому-то нет. Но когда в доме нет дымохода, камин можно поставить только вот так. Дымоход снаружи. Всего доброго.